Северной Каролины. С вами Гринчики, Эшвилл. Нам пришло срочное сообщение, что к нам движется такой шторм, метель, снегопады. Ну, насколько вы знаете, мы находимся в горах, поэтому любой снег, любые снегопады для нас это что-то ужасное. Здесь такие у людей драйвеи, подъезды к домам, что нужно под 45 градусов забираться, узкие дороги, изогнутые. Вот, поэтому сейчас у нас пятница, утро, к 7 вечера обещали слой снега примерно 7 инчей, это сантиметров 18, то есть до 20 сантиметров снега уже у нас обещали. Вот я вышла, сейчас хочу сходить в тренажерный зал. Видите, здесь уже посыпали в апартментах. Видите, с такой горочки, конечно, по снегу ты будешь скользить, как на лыжах. Что интересно, что в Америке посыпают перед снегом, а не после, когда он уже выпал. Вот прошел где-то час. Я вышла из тренажерного зала. Снег усиливается. Забавно смотрится, да? Бассейн под снегом. Интересно, что же будет дальше? Сейчас где-то 2 часа дня. Какое-то деревце, типа рябинки. 2 часа дня. Самый большой снег, то есть снежный шторм, нам обещают в 7 вечера. Вот это здание нашего тренажерного зала. Вот видите, здесь коды. И по кодам можно пройти. Ах, я представляю, как мой суслик, моя такса сейчас не захочет идти на улицу. Она и дождя-то боится, и мокрой травы для нее это что-то ужасное. А уж тем более, когда и под лапками мокро, и наверху что-то мокрое падает. Как я ее прекрасно понимаю. Я сейчас иду без шапки, и мне тоже очень-очень неприятно. Но на самом деле, как же это красиво. Смотрите. Для меня красиво. Я соскучилась. Я так соскучилась по снегу здесь. И мне это кажется так романтично. Конечно, мне никуда не надо идти. Мне не нужно стоять на остановках или идти пешком. Я вспоминаю свою жизнь в Беларуси. Мне приходилось 10-15 минут идти пешком. При этом я заходила в магазин, покупала продукты. Все это в руках. Очень часто на каблуках. Вот посмотрите, как он осторожненько крадется. Он понимает, что уже морозик и дорога может быть скользкая. Ну вот она посыпана солью или какой-то химией. Я не знаю, что это. И уже немножко эту соль разъездили. Думаю, что к вечеру будет весело. Но все смотрите с первых рук. Прямая, так сказать, практически трансляция. Не слушайте то, что там говорят у вас где-то по телевидению. Там любят все преувеличить. Я вам покажу тот реальный снежный шторм, который пришел к нам сюда, в Эшвилл, в Северную Каролину. Выпал снег, упал мороз. Кошка лапой моет нос. А у суслика на черной спинке тают белые снежинки. Помню это стихотворение из моего, наверное. Я в детский садик не ходила. Меня бабушка смотрит. А в нулевку я ходила. Это, скорее всего, из нулевки. Ох, сослик. Вот. Вот такой снегопад у нас начинается. Красиво. Пока красиво. Вот столько снега у нас уже навалило. Видите? Вышли вечером. Идет беспрерывно. Сколько у нас тут сантиметриков? Суслик, ой, бедненько. О, ну тут сантиметров 5-6 уже есть. Суслику побрюшка, сюзечка. Красиво. Когда ты сидишь дома, и тебе никуда не надо, то это красиво. Бедненькая. Сейчас пройдем на дорогу и посмотрим, что там. Такого снегопада еще не знали здешние
места. А снег не знал и падал, а снег не знал и падал. Земля была прекрасна, прекрасна и чиста. Снег кружится, летает, летает, и поземкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя. И вот мы подошли к перекресточку с Сусликом. Суслик упирается, гулять по снегу не хочет. Вот видите, как едут машины. Еле-еле, потому что дорога абсолютно белая. Ну, хорошо, здесь прямой участок дороги, видите? Но половина Эшвилла, она-то в горах. Илья уехал в трип. Вот в такую погоду, в эти снежные шторма. Он где-то там на дороге. И вот он рассказал, что такое black ice, то есть это черный лед. Мы до сих пор не совсем понимали, что это такое. И только когда он сейчас... Вот это был номер! Я же его не видела. Вот видите, как оператор страдает. Я вся в снеге, в сапогах снег. Это было... Как это? Коммунхоз или как это? Кто? Уборочная машина американская. Ну, такой скорости, кошмар. И Илья сейчас на просторах Америки бороздит на траке. Надеюсь, у него там не такой снегопад, как у нас. Кто-то застрял, что ли, или что так газует. О, как понесло его. Прикольно. И он увидел, что такое black ice, черный лед. Просто сухой асфальт. И вдруг пятно черного льда. Представьте, вы разгоняетесь, вы видите, что у вас асфальт вполне как бы нормальный. Вы себе газуете, и там пятно льда. Очень это опасно, особенно в горах, на поворотах или на большой скорости. Когда вот так выпал снег, и он везде, на дорогах Беларуси, для примера, мы ползем потихоньку, мы знаем, что снежная дорога, что лед везде. И как бы соизмеряем свою скорость. Вот, а здесь, ну, такой вот black ice с пятнами встречается. Я не знаю, есть ли у вас black ice, есть ли у вас эти пятна черного льда на скоростных дорогах. Расскажите, пожалуйста. А слушайте, ну красиво, блин. Я хоть похожу под снегом. Я уже, наверное, как Снегурочка. Суслик уже точно как Снегурочка. Она хоть может вон встряхнуться. Мы идем домой. Ай, привет, Беларусь! Там у тебя, наверное, тоже много-много снега. Все, Суслик подморозила. Животик ускоряется. Все, всем пока. Утром снимем остальную часть. С вами были Гринчики. Снежный шторм. Северная Каролина. Эшвилл. Всем приветик. Второй день снежного шторма в Северной Каролине. Ну, что у нас здесь? Ветер. Это большая редкость здесь. Такой небольшенечкий снежок. Ну, снега так приличненько, в принципе. Сантиметров, наверное, до 10, я думаю. О! Да, быстренько надо перебежать. И скрыться под крышу. Неприятно. Неприятно. Сегодня -7 у нас. Вот люди пешочком ходят. У нас там магазин пешей доступности. Что большая редкость. Ну, пока снег особо сильно не идет. Дорога вся во льду. Посмотрим, что будет дальше. Обещают еще один день. Плюс еще один день. О, все, очень холодно. Пальцы мерзнут. Вот какой-то подснежничек выехал. Еще не ступала нога человека практически. Один какой-то бешеный спортсмен. Как и я. О, да, в тренажерном еще никого не было. Вот такая тяга, понимаешь ли, с Нового года заниматься. Кажется, у нас весна.
Вот такая погодка сегодня. Выпало столько снега. Второй день снежного шторма. Шторма пока нет. Снег есть. И довольно приличное количество, я бы так сказала, для нашего южного штата. Машинки ползают. Я думаю, больше всего те, у которых all-wheel drive, то есть все колеса ведущие, либо те, кому очень-очень срочно нужно. Вот. А вот у нас и лыжники нарисовались. Странные маневры. На горке. Ай. Да, очень скользко. Чувак на джипе, наверное, пробует дорожку. А может, ему просто нравится по льду гонять. Вот на эту горку при мне не забралось две машины. Один минивэн и одна легковушка. Я наблюдала, просто вот здесь находятся, видите, окна тренажерного зала. И когда ты на беговой дорожке, то все очень хорошо видно. Помните, я вам показывала, как ее посыпали? Так вот, это было, наверное, абсолютно бесполезно для такого количества снега. Видите? Сплошной лед, корка льда и снег. Самое такое скользкое состояние для дороги. О, видите, вот до сюда машины доезжают и скатываются обратно. Они просто не умеют ездить по льду, по снегу. Я, например, училась, получала свои права в Беларуси как раз перед отъездом. И я училась с августа и сдавала экзамены в декабре. И до сих пор у меня перед глазами стоит эта декабрьская наша площадка, которую нам нужно было сдавать, и она была абсолютно подо льдом. То есть это были глыбы льда, их чуть-чуть там как-то подробили, но машину носила и крутила там по этой площадке. Поэтому можно сказать, что я получила опыт вождения по снегу и льду. Но, наверное, я не рискну выезжать сегодня, да, особо и некуда. Потому что в такой период времени, когда есть предупреждение о таких вот погодных условиях, ты выезжаешь, и не дай бог тебя кто-то стукнет или ты кого-нибудь, и страховка тебе не покрывает ничего. Ты выезжаешь на свой страх и риск. Вот. Поэтому лучше я посмотрю с окошка на эту красоту. Вот посмотрите, кто-то уже вот здесь катался. Ну и правильно, надо же использовать 2 дня зимы. Все, иду домой, сейчас поведу суслика. Пузиком голым по снегу. Всем пока, оставайтесь с нами. Покажу, что будет дальше. Обещают... О, слышите ветер? Вообще-то обещают продолжение банкета еще до завтра. Поэтому это еще не конец. Все, всем пока, бай.